Когда я вышел в коридор, я видел, что подъехал микроавтобус, людей подвозил сюда на участок. Рядом стоял бывший кандидат депутата Хаджийский, то есть разговаривал с водителем, там, руководил всем этим. Сфотографировал это на телефон и потом буквально уехал ну, сразу этот микроавтобус и где-то минут через 40 подъехал с другой стороны, то есть за забором участка тот же самый микроавтобус, опять же, я его сфотографировал, сразу водитель уехал. Сколько примерно человек там было? Человек там, конечно, шторы были опущены, ну, где-то человек 10, около 10, по крайней мере, первый раз и а второй раз. До обеда наблюдатели дважды зафиксировали подвоз людей для голосования на избирательном участке, расположенном в Бердянском муниципальном лицее. Очевидцы рассказывали, активное содействие в доставке людей на участок оказывали бывший кандидат в депутаты Бердянского городского совета Юрий Хаджийский и квартальная микрорайона Валентина Прохорова. По словам свидетелей, с избирателями также проводилась агитация в пользу одного из кандидатов на пост городского головы Бердянска, экс-мэра Алексея Бакая. Ко мне поступила информация о том, что осуществляется незаконный подвоз жителей микрорайона на избирательный участок с проведением агитации, которая запрещена законодательством в день выборов. И еще хуже того, что за это платят деньги. Это мне выдало прям такую фразу сама Председатель личного комитета Прохорова Валентина Федоровна, которая как бы должна наоборот законность соблюдать, она вот привезла людей сюда для того, чтобы проголосовали за кандидата на городского голову, пока я Алексей Анатольевич. Члены избирательной комиссии составили соответствующий данному случаю акт. На место также вызвали следственно оперативную группу Бердянского отдела полиции. Здесь было обнаружено, что подвоз людей осуществляется на маршрутке и это мы зафиксировали на телефон, потом, там видно номер маршрутки, и мы составляем акт, в котором указываем, что подвоз идет людей и сопровождает их там определенные лица, которые живут вместе с ними, квартальная. Да, и агитация идет по, ну, по видимому. Алло, здравствуйте. А я бы попросил вас прислать следственную оперативную группу для фиксации факта подкупа избирателей. Факта. факта? подкупа избирателей. Адрес, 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 Чехова, 65. Чекайте, будьте на звездку, чекайте, если что, а не на часом направо. Дякую. По словам пресс-офицера Бердянского отдела полиции Игоря Горецкого, второй тур выборов прошел относительно спокойно. Правда, не обошлось без курьезных ситуаций. На один из избирательных участков по улице Кирова пришла женщина в состоянии алкогольного опьянения без паспорта и требовала дать ей возможность проголосовать. Наговоры членов комиссии не реагировала и они были вынуждены обратиться за помощью сотрудникам полиции. Но в данном случае женщина нуждалась и получила помощь врачей специализированной бригады. Другая женщина около 22 часов вместе с пятилетним ребенком пришла на избирательный участок по улице Кирова с аналогичным требованием дать ей возможность проголосовать. Сотрудникам полиции она искренне утверждала, что считала, что участки работают до 22 часов. А житель города Бердянска 1953 года рождения обратился в Бердянский отдел полиции с заявлением о том, что его бывшая жена забрала у него паспорт, что не дает ему возможность проголосовать. В целом, по словам Игоря Горецкого, никаких серьезных нарушений, способных повлиять на результаты выборов, не зафиксировано. Нарушений непосредственно избирательного законодательства, серьезных фактов, задокументировано не было. Но по ряду заявлений проводится разбирательство. Зато в день выборов наблюдатели, лояльные к экс-мэру, активно сообщали о псевдонарушениях. Вбросах в избирательные урны пачек бюллетеней, присутствие в кабинках для голосования нескольких избирателей и прочее. Но ни один из вышеизложенных фактов не подтвердился. Комиссии привозили к нам акты, которые составляли официальные наблюдатели. По якобы массовому вбросу информация не подтвердилась. Комиссия участка 230 661 привезла акт о том, что они зафиксировали факт подвоза массового избирателя на участок с одновременным проведением агитации в пользу определенного кандидата. Как мы знаем из их информации, что они обратились в правоохранительные органы и по данному факту ведется расследование. Это то, что мы можем вам сказать. В основном выборы прошли тихо, спокойно, без нарушений ни грубых, ни мелких. Нарушений на участках установлено не было, исков в судах. Нет, жалоб на работу участковых комиссий и на работу нашей комиссии во время приема документов от участковых комиссий не поступало.